Ребяточки, всем привет, с вами Даша, и вы на моем канале. Рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня мы с вами сначала подразним нашу любимую сосиску. Ну, точнее, мою. Это Синего из «Радужных друзей». Сейчас мы его подразним. Поздравьте, у меня вот такой скин. На самом деле, я купила все, что есть за бесплатно. А ковер я возьму золотой. Ой. Вот так что я люблю обычно в этих выживаниях брать себе вот такой вот скин Амангаса. Хах. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, с этой скоростью он вас точно не поймает. А сейчас просто сюда заходим, и все. Вот, пожалуйста, у вас уже есть золотой ковер. Теперь идем сюда. Спускаемся. И берем ковер и полетели! Я в свой штаб. Просто мой штаб. Ой. Кстати, я хочу вас спросить, как у вас дела? Напишите в комментариях. Напишите в комментариях, пожалуйста, какой ваш вообще любимая игра в Roblox? Моя любимая игра это Brookhaven. А вот в эту игру я не часто играю. Ладно, полетели! Ха-ха-ха-ха. Не догонишь, не поймаешь, не догонишь, не поймаешь. Вот попробуй поймать. Бля. Сосисочка, ты меня вообще будешь ловить? Догоняй, догоняй, догоняй. Догоняй. Вот. Ну, сосиской подразнили. Давайте чуть-чуть на них полетаем. Вон ту лови. Меня не лови. Помогите. Фу, долеталась. Не надо, Сосиска. Сосиска одним словом. То есть их ловит. Я наверх. То есть, типа, на этом шаре можно летать высоко. Так, я к сосиске. Да. Сосиска, иди сюда, сосиска, ну только не туда. Эй, сосиска, твоя добыча вообще-то тут летает. Прикольно, что сосиска меня не поймала. Ну, подразнили сосиску, узнали, как у нее дела. А я ударилась, блин. Поздравьте меня, я ударилась. Теперь поиграем в Brookhaven. Кстати, в Brookhaven вышло новое обновление. Здесь появился вот такой магнитофон. Хотя, а вы знали, что Roblox перешел в руки другому из разработчиков, не настоящим. Какой у меня скин. Сейчас идем копать себе домик. Ну, давайте читать. Ой.
Так, какой? Я ставлю всегда необычные такие дома. Но в этот раз я поставлю вот так. Беленький такой. Красивый. Так. И давайте посмотрим, что у нас тут есть. Какая комната. Не, ну мне этот дом не нравится. А нужно подождать. Подождать не надо. Но я пока не буду его заводить. Детей я пока не заводить не буду, а уже сама стану ребенком. Давайте так. Сначала делаем себе скин. Удаляем эти крылья. Кстати, кто знает, можно ли какой-нибудь предмет поставить в избранное? Короче, сделаем себе скин ребенка. Удаляем крылья. Не, ну крылья я сама сделаю себе. Вот такие крылышки. Так, и надо уменьшить себе рост. Вот на 50. Так, это так. Ну и что? Ну и вот такой вот сейчас. Такой скин. Да, вот такой. Давайте вот скин купим. Так, и рюкзак надо еще сделать себе. Так. Рюкзак. Блин, рюкзак. Какая рюмка. Вот этот. Так, теперь выходим на улицу. И удаляем дом. Теперь дом 11. Берем велосипед и едем на спаун. Вы на идиоты сейчас. Так, пишем. Ищу маму, пиши я. Надеюсь, мне кто-нибудь отпишется. Блин, почему не лагает? Ребят, я скоро выйду. С этого, с ролика, потому что мне еще надо матешу доделать. Ко мне Настя она не придет. Она уехала. Жалко. Я так готовлю. Меня все насмех. Ну ладно. Так, ищу маму, пиши я. Почему мне никто не отзывается? Уи, у меня аж голова закружилась. Так, ищу маму, пиши я. Ой. И маму, пиши я. Блин. Почему не одеваются? Я что, никому не нужен? Так, давайте посмотрим по домам. Так, ищу маму, пиши я.
Еще пиши я. Я тут какую-то вот нашла. Блин, ну скажи. Блин, она не хочет. Что надо делать? Блин, мы делаем себе вот такую вот грустную мордочку. Так. Так. Лиса, садись. Это смесь. Садись. Я. Блин, мне никто не отвечает. Домашний таймер хоть не истек. Можно позырить просто. Блин, еще не истек. Блин, ну, остается мне создать свой детдом. Блин, за что? Нет! Ну дайте мне хоть... Что? Нет! Сейчас займешься. Еще маму пиши. Я на спавн. Блин, это плохая идея становится маленькой. Так. Какую палатку поставлю? Какую палатку поставлю? О. Вот так. Вот. Палатка у меня есть. Так, и еще сейчас. Господи. Так, сейчас, ребят, сейчас я поставлю вот такую табличку. В смысле? Ой, сейчас слишком большая. Так.
Так, еще. Мама, пиши я. Вот так. Вот так. Сейчас посмотрим, да, есть на сервере. Блин. Напоминаю, у меня есть канал. Есть канал в Телеграме. Называется Vivity 92. Нет, Roblox Vivity 92. Вот. Он называется Vivity 92. Чё? Нет! Так она уехала! Нет! Ребят, сейчас приду, подождите. Все, я тут. Ты издеваешься? Не надо на телефоне сидеть, не так сидела сегодня. Хватит.
Что случилось? Тебе плохо? Тебе плохо? Смотри на меня. Тебе плохо? Так, что посмотрим с вами. У меня домашний таймер истек. Истек, ура, истек. Ладно. Перестаем быть ребенком. Мы с вами сейчас будем увеличиваться. Но сначала ставим дом. Но сначала мы с вами поставим дом. Тихо в домике. Silence. И голос такой. Ты забанен. А нигде, давай, тише отсюда. Давай, тише отсюда. Тише отсюда. Ну, нубик. Блин, я не знаю, какой дом выбрать. Чеши отсюда. Ну, какой дом поставить, я не знаю. У меня много вариантов. Какой дом поставить? Блин, не знаю. Зачем я встал? Ну нафиг. Чеши отсюда. Блин, вот у меня идея. Вот этот дом поставить. Ты забавен. Блин, успел. Да, никто не залез всех. Ну ничего, я долго думал, какой дом поставить. Ну ничего, это тоже подойдет. Да, сколько комнат. Сейчас выберу тогда свою. Так. Вот моя комната. В моей комнате будут все. Очень смешно. Так, ставим. Я буду комната мамы. Комната мамы.
То есть я мама. А дочка уже потом сама себе купит комнату. Ой, так? Да вы издеваетесь. Стоп. Стоп, все, да, и вниз. Все. И делаем скин. Делаем себя высоким. Убираем все вот это вот кринжовое. Меняем себе скин. Мой любимый скин это вот этот вот. Сейчас покажу. Сейчас соберу его полностью. Я сейчас вообще куда-то улетела. Да, я вообще куда-то улетела. Ну, а вот. Мой любимый скин это вот этот. Куда еще крылья? Сейчас. Что, я тут? Я тут. Так, давайте искать крылья. Ищем крылья. Я люблю больше всего черные крылья. Но не страшные, чтобы никто не испугался. А где эти крылья? Вот они. Хоть нашла хоть какие-то. Если как-то непривычно ходить. И еще, дочь, пиши. Я что-нибудь займусь. Блин. Точно никто не займется. Серьезно? Это что такое? Ребят, пользуйтесь случаем. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Видите? А, нет. Это у меня какой-то глюк, видать, не извинился. Блин, какой-то глюк, мне надо появился весь. Так, еще раз пишем. Ее кто не отзывается? Тут вообще никого нет, я одна только на этой улице. Ну? Поехали. Поехали на спавн. Скоро 45. Слишком огромная скорость.
сюда. Сейчас будем писать. Ищу. Дальше пиши я. Все. Блин, а ну заменишь хотя бы на дочь. Что-то не похоже. И... Тест. Пойдем. Он какой-то еще спрашивал. Видишь? Что с тобой? Надо тряпку поискать. Тряпку надо поискать. Там такая другая. Что с ней? Так, короче, завтра я ее пойду прижу. Вот я ее предупрежу, что я снимаю ролик. Ну, когда рассветит. Когда рассветет.
Я все слышу. Иди кушать. Сейчас еще вкуснее будет. Так. Где это? Вот. Ну, долго она там. Мы что-то уже опоздали. 10 утра уже. Я тебя отвезу. Сорян, я тебе хотела соседа дать.
сломаю машину немножко. А, нет, вот не сломаю. Ой, блин. Ну, надо купить себе кофе. А вот эти маленькие полосатые шортики грязные? Так, я сейчас оплачу себе кофе. Так вот она. Всё. Я возьму себе кофе. Там это рубашки какие давай еще. Я посмотрим. Липтон. Короче, я работаю в школу. Так, короче. Я себе сумку беру. Такую беленькую сумочку. Я работать в школу. Двадцать один год. 2020.
А мы вообще только самых не вылезали. Мы как в этом на севере живем. Где моя маленькая любимая девочка? Тут. Склонилась 3 погибели. Тут. Отложи, пожалуйста, телефон. Ты сегодня его смотрела. Сейчас И запись. мама его Я смотрела, запись с экрана закончу. Ни ты, ни я. Я запись закончу Какую запись? с экрана. Тебе сказали математику. Ребят, я буду заканчивать свое видео. Всем спасибо за просмотр. Поставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. А у меня за сегодня все. Всем пока.